Приветствую ви, любимый мой. Не так давно у нас сняли чрезвычайную ситуацию в городе Варна. Удавно не сме се виждали, защото извънредно положение във Варна. И эту ЧС сняли, эту ситуацию сняли, махнах. Но тази ситуация вече е снята. Было запрещено выходить к морю. Беше забранено да ходим на морето. Также в морской парк. Същото така и в морската градина. А тут нам разрешили, мы поехали к морю. И що мне разрешиха, ние тръгнахме към морето. На Варненское побережье. На Варненското крайбрежие. Прошлись по морскому парку. Разходихме се през морската градина. И увидели, какая у нас красивая Варна. И видяхме, че Варна е много красива. Какое красивое Варненское побережье. Такова красиво Варненско крайбрежие. И родилось желание как-то отблагодарить этот город. И някакси се появи в нас желание да благодарим за тази красота на града. Для нас Варна стала вторым домом. За нас Варна вече е нашия втори дом. И захотелось спеть какую-то песню красивую. И вътрешно ми се прииска да запея някаква песен за нея. И пришло желание спеть оперную песню. И дойде желанието за оперна песен. Санта Лучия называется. Тя се казва Санта Лучия. Ну, мы вот совместно с концертмейстером из России. Съвместно с нашият концертмайстор, който е от Русия. Хочу представить Любовь Иванова. Любовь Иванова, представяме ви. Мы как сделали такое как бы синтез. Ние така направихме един синтез. Синтез, да. Я начну петь на итальянском языке. Аз ще пея на итальянски. Но потом плавно перейду на русский язык. После постепенно ще мина на русски. И там будут такие слова прекрасные о Варне. Об этом и городе. Там има едни такива красиви, хубави думи за Варна. Поэтому мы с любовью хотели подарить эту песню городу Варна. И тази песен искаме заедно с любов да подарим на Варна. Потому что мы любим этот город. Защо? Защото обичам и този град. Вы знаете, даже в Библии написано. Даже в Библии это написано. Что, не помню, как на русском языке. Заботьтесь о благосостоянии. Вы можете увидеть перевод здесь на болгарский язык. Тука сега ще видим и на български превода. Да се грижим за... Да, заботьтесь о благосостоянии города, в который я, говорит Господь, вас поместил. Грижете се, казва Господ, за града, в който аз съм ви настанил. Ибо при его благосостоянии и вам будет мир. И чрез това благосостояние ще ви дам мир. Поэтому этой песней мы желаем благосостояние городу Варна. С тази песен желаем благосостояние, добро благосостояние на Варна. Прошу отнестись к этому пению с таким со снисхождением. Към песента, която ще чуете, малко бъдете по-снисходителни. Потому что сегодня у меня премьера. Защото днес това е нашата премьера за първи път. Я никогда не пел оперет или оперное пение. Никога не съм такъв жанр, никога не съм изпълнявал, така че... Всегда мечтал об этом. Но съм мечтал за това. Вот у меня сегодня проба. И ето... Днес е моята проба. Ну, надеемся вас не разочаровать. Да не ви разочароваме. Сульма релючика, ястро д'аргенто, плачи дальонда. Проспер вінто, сульма релючито, лястро д'аргенто, плячи дальонда. Проспер вінто, вините ля джеле, баркета мія, Санта Лучия, Санта Лучия, вините ля джеле, баркета мія, Санта Лучия, Санта Лучия. Thank you.
заботы и прочь все печали. О, моя Варна, чудные дали, радость безмерная, нет ей причины. Санта-Лючия, Санта-Лючия. Чудные дали, Варна чудесная, нет здесь печали. Раем цветущим стала ты в мае, морем и солнцем нас обнимая. Раем цветущим стала ты в мае, морем и солнцем нас обнимая. Спасибо.